Иште böyle etip yayınımız devam ете sayгылы достар. Tamam şimdi musafirlerimizden laf etmege vakit geldi. Demleri ayttık, akvarel kunu kaydetili. İşte bu hafta bizге tarif etecek musafirlerini de studiyamızga davet ettik. Evet, sanat hakkında laf etmeye devam ettiğimiz ve elbette ki şu cümleden ressamlık dünyasına da dalamız. Bizim stüdyamızda ise misafirler, bu elbette ki yaş istidatlı ressamlar, elbette ki gelecekte öz icadını bütün dünyaya nümayiş etken ve onların hocası da. Demek bizim stüdyamızda Diana İsmailova, Aliye Гафарова ve onların hocası Анастасия Зинченко. Bizim sohbetimizге buyurunuz. Селам алейкум, здравствуйте. Доброе утро. Здравствуйте. Рада вас видеть у нас в гостях. Как настроение? Бодрое. Утро морозное, поэтому очень бодро себя чувствую. Как всегда, все хорошо. Анастасия, вы прежде всего педагог, да, но вот творчество в вашей жизни какое занимает место? Творчество, но оно неразъемлемо, как бы неотъемлемо от педагогической деятельности, потому что я и сама выставляю, и знаете, как говорят, играющий тренер. То есть иначе преподавать очень тяжело, если ты сам этим не занимаешься. То есть как бы человек должен практиковаться, а иначе как бы все будет впустую. Представьте ваших воспитанниц сегодня, которые пришли рассказать нам о своих талантах. Да, пришли не с пустыми руками. Ну, прежде всего, конечно, хочу представить Алие. У нас буквально недавно прошла выставка в библиотеке Гаспринского, ее первая персональная. Уже в столь юном возрасте Да. выставка, замечательно. Да, мы участвовали в выставке, посвященной Медхан Султану, тоже в библиотеке Гаспринского. У нее шикарные 3 работы, которые, кстати, были победителями по Малой академии. Она занималась и занимается в Малой академии, в Республиканском центре детского творчества. Вот. Ну, мы здесь принесли ее дипломы, поскольку она уже участница во всероссийских и победитель всероссийских конкурсов, наших всекрымских конкурсов. Так что я думаю, и Алия, скажи, где ты учишься, пожалуйста. Расскажи, да, Да, Алия. на каком факультете? Я учусь в Таврическом колледже при КФУ Пернатского на 1-м курсе по специальности дизайнер. Дизайнер. То есть творчество стало не просто для тебя хобби, а будет твоей непосредственно будущей профессией, да? Вот. Ну, и я еще хотела добавить, что она как бы и сейчас продолжает работать, и приходит в изо-студию, занимается, то есть практикуется постоянно. Ну, и, конечно, сейчас хочу вам представить маленькую Диану, такая преемственность поколений, которая вот только буквально недавно начала заниматься, ну, что я могу сказать, очень целенаправленная, серьезная. Так что я думаю, что это будет как бы Следующее поколение. следующее поколение. Да, Анастасия, действительно мы видим представителей разных поколений, да, у нас сегодня в студии. Вы как педагог, по вашему мнению, с какого возраста все-таки нужно заниматься деткам, да, профессионально? Потому что мы знаем, что карандаш и кисточку берет ребенок с самого детства, да, и начинает творить. Вот как в нем разглядеть именно тот талант и привести его, возможно, в профессиональную жизнь за студию? Знаете, к нам приходят во дворец детки в любом возрасте, ну, в принципе, на рисование с 6-7 лет, на изобразительное искусство. Но дворец дает возможность как бы развиваться совершенно во всех направлениях. Вот, поэтому мы берем всех детей желающих. А дальше уже где-то лет с 10 уже мы переходим к более сложным занятиям, таким как академические натюрморты, композиция. Пока в этом возрасте, конечно, я подсказываю, но тут еще главное не навредить, чтобы не отбить желание у ребенка. Ну вот вы видите по ее работам. Диана, да, Давайте сейчас посмотрим, прям- что за работы здесь. А сколько лет Диане? 6. 6 Ну, лет. рассказывай, Может, Диана, какие что ты у нас тут нарисовала? Я нарисовала закат. Это закат. Это закат у нас. Что тут Ну, еще там есть? много работ, тоже, в принципе, уже можно персональную выставку. Нет, Ирина. Ой. Ага, Я тут нарисовала тюльпаны. ага. Диана, а что тебя вот вдохновляет? Ты сама придумываешь то, что будешь рисовать? Или с учителем вместе, или где-то увидишь и рисуешь? Я люблю рисовать, и я рисую вот тюльпаны. Ну, а рисуешь то, что хочешь, или то, что я тебе даю? То, что я хочу. Правильно, Да, вот творческий видим, полет прежде Тут всего. даже человек есть. Это кто папа. у нас? И притом это папа. у него поразительное сходство. Вот папа сидит сейчас, смотрит нашу передачу, ну вот, и видит
теперь себя на экране. Вот, ну, действительно очень похоже, по-детски, но очень похоже. Так что видно, что работа была сделана с любовью, с большой. С душой, да. С душой. Все, уже определились с направлением, это портретный рисунок, наверное, будет. Портретист будущий. Да, Портретизм. портретизм. Алие, расскажите нам, вы в каком возрасте пришли вы за студией и почему все-таки решили связать свою жизнь именно с творческим направлением? Мне нравилось рисовать с самого раннего детства. И в 10 лет мама сказала, что я буду заниматься у Кузнеченко Анастасии Михайловны. Я обрадовалась. Ну, конечно, это волнительно было. Приходишь, никого не знаешь. Но хороший очень педагог, мне было легко работать с ней. И сейчас очень легко. Замечательно. А Сейчас расскажите, уже как родственники, когда уже А в столько каких лет. техниках любишь рисовать? В разных техниках. Мне нравится пробовать разное. Но сейчас я рисую в графической технике. Акварель, ручка, тушь. Так. а вот ваша первая персональная выставка, расскажите нам немного о ней, в какой технике она была выполнена, да, о чем она была, то есть какая либо разноплановая тематика. Разноплановая тематика. Но в своих работах я показываю, кто я. Выставка с национальным уклоном все-таки. С национальным колоритом, да? Анастасия, вот Алия сказала такую замечательную фразу: в своих работах я показываю, кто я. То есть творчество — это прежде всего отражение Да. человека, так ли это? И поскольку она еще, в общем-то, планирует связать свою жизнь с архитектурой, поэтому графика это как бы ее родной амплуа, можно сказать. И вот работы, которые на ее выставке, у нее как бы серии работы. Есть серия «Старые улочки», крымские старые улочки. Прекрасная серия в ханских покоях, то есть мы очень много материала пересмотрели, чтобы все это подобрать, тоже 3 работы. Ну, вот, серия натюрмортов, то есть вот сериями такими мы как-то, получается, выставили. В общем-то, эта выставка вот такая разноплановая получилась. Ну и, конечно, я думаю, дальше тоже мы будем продолжать. Алия, рисуешь ли ты уже на заказ? Уже заказывают ли у тебя работы? Нет, Или еще нет? я еще учусь. Только учится, но несмотря на это уже и выставки. Анастасия, вот сегодня такой неофициальный, но интересный, да, праздник, Международный день акварели. Вот творить акварелью, насколько мы услышали, знаем, и вот в сюжете, да, у нас было сказано, что это, несмотря на то, что как бы краска, с которой начинают, возможно, только художники, но это очень сложный, да, такая материя. Расскажите нам об этом. Акварель, вы знаете, я бы не сказала, что начинают с нее, скорее все-таки детки начинают больше с гуаши, потому что акварель очень тонкий материал. Гуашь все-таки он подвержен исправлению, его можно что-то изменить. Акварель уже как положил мазок, так и будет. Тонкий материал, но, ну, как вы знаете, относится и к графике. Вот у Алие есть тоже работы, как бы акварель, а потом уже идет графическая проработка. То есть акварель, он относится не только к живописному материалу, но и к графическому. Вот. Так что вот сейчас идет выставка в художественном музее биеннале, посвященная искусствоведу Падуфалому. Вот как раз там тоже представлены мои 2 акварели, то есть как бы жалко, что, конечно, без открытия проходит это все. Ну, в онлайн можно посмотреть как раз лучшие акварели, в общем-то, крымских художников. Диана, какие твои любимые краски? Гуаша. Гуашь все-таки. Пока гуашь, да? То есть как-то а гуашь, она ближе к маслу, потому что как бы тоже надо прочувствовать этот материал. Вот у Дианы как раз вот этот мазок, он такой плотненький, и она не боится, она как бы лепит форму. То есть, может быть, будет в последующем работать маслом. То есть пока мы в перспективах. А чем сложнее всего? Я так понял, это маслом сложнее всего рисовать, да? Знаете, у каждого, наверное, свое пристрастие. В общем, у кого к чему душа лежит. Потому что, ну, как бы вот я работаю и акварелью, и маслом. То есть сказать, что ближе, вы знаете, наверное, под настроение.
Вот. И еще очень важен выбор сюжета. Допустим, что ты пишешь. Недавно я писала портрет на заказ. Вот, это было масло. Кстати, портреты на Анна Алимова я тоже писала маслом. Поэтому как бы тут сложно сказать. Вот, допустим, ваш портрет можно было писать акварелью, поскольку очень такое красивое, такое нежное лицо. Спасибо. То есть вы как-то такая молодая еще девушка, поэтому как бы акварель вот к вам подходит. То есть все зависит от натуры. И человек творческий, глядя, да, сразу может определить, Определить, каким да. материалом он будет воплощать, да, это? Да. Мгм. Диана, ну ты уже определилась с будущей профессией? Будешь художницей, наверное? Да. Да. Решительно, Даже без да. сомнений. Решили, замечательно. Анастасия, что бы вы хотели пожелать всем творческим ребятам, творческим людям? Ну, во-первых, прежде всего, заниматься своим делом, находить себя, чтобы это было их именно дело. Вот. Не потому, что родители хотят. Вы знаете, как часто бывает, бедные дети у нас ходят на все кружки, по-моему, какие есть. Но в результате все-таки они определяются. Может, в более старшем возрасте. Ну и, конечно, успехов, чтобы все-таки творчество не только было мучительным, но все-таки и приносило какие-то положительные результаты, какую-то радость от процесса. Алия, что бы вы хотели пожелать всем юным художникам? Ну, не бояться, потому что всегда волнительно что-то начинать. И нужно верить, что все получится, быть уверенным в себе и стремиться к успеху. И творить, да. Это действительно верить в себя и творить, это самое важное. Диана, ты что будешь желать? Кому передашь привет сегодня? Я передам всем художникам. Замечательно. Всем своим коллегам, да. Спасибо вам большое. Спасибо Желаем большое. творческих успехов. Будем рады вас видеть у нас в студии с новыми победами, с новыми яркими выставками ваших воспитанников. Да, надеемся, у Дианы уже будут первые кубки. Персональные Да. выставки тоже. У Алии кубков будет намного больше. Спасибо Да. большое. Спасибо вам большое. Спасибо. Валетов светіміз соңына келді, сайғылы достар. Шымды ise бізден айрылмаңыз да бір мерақлы қысым біздің программамызны девам ете.